необходимый почему потому что украинская э, торговля со странами снг это всегда было больше одной трети всего товарооборота это то чего сейчас не хватает для развития украинской экономики больше того потеря тех рынков она негативно влияет и на э, наши отношения с другими партнерами если мы посмотрим наши отношения с европейским союзом и уже больше года работает в тестовом режиме и зона свободной торговли со статусом ЕС, то там падение по результатам прошлого года практически на четверть, на 25% упал товарооборот. Это результат тоже разрыва экономических отношений с Россией, со странами в Это же негативно влияет и на наши отношения со всем третьим миром. Там тоже происходит падение. Не говоря уже о том, что Украина по самым высокотехнологическим продуктам, таким как и космос, и самолетостроение, производство тяжелых машин, это были производства неразумно связанные с поставщиками из России и стран СНГ. Там, к сожалению, у нас сегодня вообще полная остановка этих производств. Я бы вот хотел привести пример Южной машиностроительный завод Днепропетровский, который всегда производил высокотехнологическую конкурентную продукцию, космические ракеты. Там полная остановка производства. Поэтому я считаю, что нам жизненно необходимо восстанавливать эти отношения не только на экономическом, но и на политическом уровне.